Всем привет! Всех приветствую! Вчера мы анонсировали о том, что сегодня будет прямой эфир совместно с врачом-гастроэнтерологом. Будет очень интересно, поэтому я всех приглашаю на полезный прямой эфир. Скажите, пожалуйста, хорошо ли меня слышно? Я нахожусь сейчас в данный момент на Иссык-Куле и переживаю по поводу связи. Но думаю, что все хорошо, да? Главное со звуком. Как дела со звуком? Пожалуйста, кто-нибудь напишите, слышно ли меня. Сейчас я буду подключать врача. И у нас будет эфир. Вопрос-ответ. Вопросы в действительности очень интересные, и они, так сказать, взаимосвязаны с моей профессией тоже. У меня у самой есть очень важный вопрос, который бы я сама хотела бы задать доктору, и мне интересно такое профессиональное мнение, потому что все-таки хочется знать полностью от и до. Я сейчас подожду запрос. Жду запрос от врача. Пока еще вроде не получила. Вы потом сможете задать свои вопросы. Мы, конечно, сейчас плохо видно. Меня плохо видно. Я села, наоборот, у солнышка, чтобы меня было хорошо видно. А если вот так? Дома у нас шум и гам, поэтому здесь на Иссык-Куле мой офис, мое рабочее место — это машина. Здесь меня никто не побеспокоит. Домашние не будут меня тревожить. Вчера делала я эфир у себя на марафоне, и вроде меня было и видно, и слышно очень хорошо. Вы вопросы по поводу гастроэнтерологии оставляли на странице Денсоолог. Вот. И мы оттуда сделали такую подборку. И я буду задавать доктору вопросы. Оттуда мы взяли вот запрос. Сейчас подключимся. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый день, уважаемые зрители, уважаемые подписчики. Добрый день. Добрый день, доктор. Что-то я сама себя слышу. Да. Эхо идет. Плохо слышно? Нет, я сама себя слышу. Давайте спросим у подписчиков, как нас слышно, меня и доктора. Думаю, что проблем нету. Все, говорят, видно. Так, у нас получается, уважаемый доктор, у нас вопросов много, а времени мало, как всегда. Мы попытаемся на какой-нибудь вопрос ответить, чтобы этих вопросов меньше стало. А так в жизни, чтобы, если бы вопросов вообще не оставалось, было бы, наверное, вообще неинтересно, да? Да.
Отлично. С вашего позволения начнем. Да, вот видите, здесь пишут эхо. Я тоже сама себя слышу через вашу камеру. Что можно сделать? Так. Мне видно, слышно хорошо, в принципе. И слышно без эха, без ничего, вроде бы. Ну, я думаю, в принципе, это не мешает, но я сама себя слышу, и зрители тоже. Эхо идет. Я не знаю, с чем это может быть связано. То есть это не с нашей стороны. Мы вас абсолютно хорошо слышим, абсолютно хорошо видим. Если в самом начале какая-то была нерезкость в вашей картинке, то теперь я ее вижу очень так хорошо, сочно, красиво. Ну хорошо, давайте не будем терять время, не будем обращаться на эхо. Знаете, доктор, пользуясь случаем, я хочу начать со своего вопроса. Для меня это очень интересно, и я так думаю, что для многих тоже. Так, у нас зависло. Так, все хорошо? Все хорошо? Слышно, да. Да, все хорошо? Да. Я вас слышу. Ну, отлично. Да, а то картинка пропала. Так, Мамраим Нарымбаевич, ответьте, пожалуйста, на такой вопрос. Вот полная лактазная недостаточность у новорожденных, какая связь с коликами? С коликами? Да. Ну, это может быть и прямая связь, потому что, хотя я не педиатр, но гастроэнтеролог, и могу представлять, что вообще лактазная недостаточность, как ситуация, он может давать вздутие живота, он может давать боли, он может давать диарею, скажем, несварение, да, и если у ребенка идет какая-то лактазная недостаточность, и колики, мы знаем, что это когда воздух, да, и, соответственно, это, вероятнее всего, будет прямая недостаточность. Но единственное, что может успокаивать, что абсолютной такой недостаточности лактозной у детей бывает, но не так часто рожденные, да. Все-таки он развивается со временем, когда мама начинает его кормить, он начинает привыкать к молоку, вот тогда он чаще всего возникает. Но колики могут быть при лактозной недостаточности. Ну, получается, вот лактазная недостаточность у азиатов, говорят, 80% вот фермент лактазы, она вот отсутствует в организме. Правда ли это? Ну, вы знаете, там больше, вероятнее всего, в странах Юго-Восточной Азии. Это все-таки немного другие страны, другие народности. У нас, как у центральноазиатов, ну, по крайней мере, чтобы мы повсеместно лактазное и что-то такое, ну, не сильно заметно. То есть это вот то, что у азиатов, это больше относится к Юго-Восточной Азии. Понятно. Хорошо, спасибо большое. Это был мой вопрос. Сейчас перейдем к вопросам от наших подписчиков. Первый такой вопрос. От чего бывает неприятный кислый привкус во рту? Ну, здесь причин очень много. Но начнем с того, что это может быть связано с какими-то проблемами гигиены полости рта. Это может быть связано с, скажем так, проблемами с зубами, да? Но чаще всего это связано с нарушениями моторики желудка и желчевыводящих путей. И чаще всего неприятный такой кислый привкус или горький привкус может быть, если у людей есть проблемы с желчевыводящими путями, это так называемый дуоденогастральный рефлюкс. То есть когда идет заброс из кишечника желчи в желудок, и он застаивается.
Но это чаще всего, мы в прошлый раз это тоже обсуждали, связано с нарушениями диеты, да? В каком смысле? Когда у человека нерегулярное питание, то есть он периоды между приемами пищи очень большие. Хорошо, спасибо большое. Тут же такой сопутствующий вопрос, что такое рефлюкс и когда он может возникать? Рефлюкс, видите, опять же, тут надо его подразделить. Рефлюкс может быть так называемый гастроэзофагиальный, когда идет заброс желудочного содержимого в пищевод, и рефлюкс может быть дуоденогастральный, то есть когда содержимое 12-перстной кишки попадает в желудок. И рефлюкс может быть дуоденогастроэзофагиальный, да, то есть вот заброс идет содержимого кишечника чуть ли не до пищевода. С чем это связано? Там тоже очень много причин. Это может быть органические патологии, так называемые, когда идут органические изменения, да, то есть выходной отдел желудка, то есть из желудка в кишечник, вот эта граница, он каким-то образом измененный, там суженный, или опухоль его закрывает. Или же, когда у человека идет нарастание веса, и давление брюшной полости становится больше, чем в пищеводе, и, соответственно, содержимое желудка, он забрасывается в пищевод. Но на данный момент считать все-таки, ну, помимо вот органической патологии, которая составляет где-то, ну, по разным причинам, вообще считают, что органика это около 25%, остальные 75% это все-таки нарушение моторной функции. С чем оно связано чаще всего? Это наш образ жизни, да, психоэмоциональные нагрузки, наш образ жизни 7-24, наш образ жизни, когда мы много потребляем рафинированной пищи, вес у нас повышенный, мы можем много курить и много пить кофеин содержащих продуктов. Вот. И поэтому, когда речь идет о дуоденогастральном или гастроэзофагиальном рефлюксе, помимо поиска органической патологии, то есть там камней в желчном пузыре или каких-то изменений в самом желчном пузыре, или же там каких-то нарушений нижнего пищеводного сфинктера, нужно смотреть еще дополнительно, нет ли у человека ожирения, нет ли у него постоянных психоэмоциональных нагрузок, стрессов, как у него с приемом пищи, то есть не сколько что он ест, а сколько когда он ест и как он ест. Ну, факторов много, да? Да. Нужно смотреть. Тоже спасибо за ответ. Следующий вопрос тоже очень интересный. Может ли акне свидетельствовать о проблемах с органами ЖКТ? Но видите, тут очень много теорий и очень много ситуаций, когда те же самые дерматологи, косметологи, когда поборовшись очень долго с попыткой там очистить, изменить лицо, сделать его свежей, красивой, и не добившись определенных результатов, убеждает пациента о том, что у него проблемы с желудочно-кишечным трактом, и надо его лечить. Но здесь вопросы такие двоякие, да? Есть пациенты, у которых нет каких-либо изменений в желудочно-кишечном тракте, то есть они особо не жалуются ни на желудок, ни на кишечник, но тем не менее есть какие-то изменения кожи, на коже, высыпание, там, изменение цвета, появление каких-то пигментов, пятен. В этом случае с абсолютно здоровым кишечником, абсолютно бессимптомным бессимптомами заболеваний желудочного кишечного тракта, говорить о том, что изменение кожи связано именно с кишечником и желудком, это немного неправильно. Да, может быть у абсолютно здорового человека какие-то изменения в кишечнике, на коже, если в первую очередь они связаны с наличием глистной инвазии, там инвазии простейшими, да? Но тогда чаще всего вот эти изменения, они связаны с
аллергическими реакциями. То есть Логически. помимо того, что Мгм. изменения есть на коже у пациента или у лица, который пришел с этими жалобами, есть какие-то высыпания периодически возникающие, зуд там. То есть мы понимаем, что там аллергия плюс изменение кожи, это может быть связано с кишечником. Да, конечно, есть серьезные ситуации, например, связанные с тем же заболеванием печени, да, но, Мгм. как обычно, когда идут изменения кожи у больных с заболеваниями печени, к сожалению, чаще всего бывает, что это заболевание уже далеко зашедшие случаи. Мгм. И, соответственно, вот эти появления темных пятен, появление каких-то сосудистых звездочек означает, Мгм. что я не просто акне коснулся, я В всего общем, да? коснулся, Мгм. да, всех изменений кожи, да, то есть это могут появление сосудистых каких-то звездочек, покраснений, красных точек. Это может быть связано, как я уже сказал, с печенью, но это довольно далеко зашедших случаев. Ну, такие же некоторые изменения могут давать и заболевания поджелудочной железы. Но, Мгм. тем не менее, если их связать или же провести параллели с заболеванием кожи и заболеванием желудочно-кишечного тракта, то чаще всего эти изменения они возникают уже при серьезных заболеваниях желудочно-кишечного тракта, и Мгм. поэтому чаще всего эти люди приходят с симптомами. То есть Мгм. вот просто пришел он с пятном, но абсолютно здоровый, и при этом искать кишечник. Ну да, глисты Мгм. можно искать, в остальных случаях это чаще всего не связано. Мгм. Да. Спасибо большое. Хороший развернутый ответ. Тут есть вопрос от подписчицы. У меня загиб желчного пузыря. Все время тянет низ живота и болит правый бок. Боли с приемом пищи не связаны. Гинекологических проблем нет. Врачи не могут найти причину боли. Что делать? Ну, вы знаете, загиб желчного пузыря, это еще надо посмотреть, что за загиб, насколько это загиб идет. Форма желчного пузыря, она Мгм. индивидуальная, да, у нас то же самое, как форма носа, форма головы, там рост, вес и так далее. Поэтому просто какие-то наличие каких-то болей связывать с его анатомическими особенностями, это сходу будет неправильно. Это раз. Во-вторых, все-таки все, что связано с желчным пузырем и желчевыводящими путями, эти боли, этот дискомфорт, он все-таки связан с приемом пищи. Почему? Откуда возникать может боль? Да? Вот мы приняли пищу, желчному пузырю надо сократиться, чтобы выделить энное количество желчи, для того, чтобы эта Мгм. пища переработалась. Мгм. Но если там есть какие-то нарушения оттока или какие-то изменения, вот именно в период сокращения или в период, когда должна выделиться эта желчь, именно Мгм. вот тогда эти боли, дискомфорты идут. Или сразу после приема пищи. Но этой пациентке я бы посоветовал для того, чтобы четко оценить ситуацию, связаны эти боли с желчным пузырем или все-таки это больше списывают на него. Помимо обычного УЗИ провести тогда УЗИ желчного пузыря с желчегонным завтраком. Это знает Мгм. каждый УЗИст, это обычно дают 2 яичных желтка или там немного Мгм. сметаны или сливков, и потом оценивать, насколько желчный пузырь хорошо Ага. сокращается. Если он нормально сокращается, то тогда надо искать что-то другое, потому Мгм. что все-таки она оценивает, что боли внизу живота, и оно тянет больше, да? Мгм. Ну, там надо поискать, там надо оценить ситуацию. Это может быть и моторное нарушение, это может быть и какие-то спаечные процессы, это может быть связано и с позвонком, то есть здесь по результатам одного УЗИ думать о том, что эти боли и состояния связаны с желчным пузырем, невозможно. Мгм. Спасибо большое.
Следующий вопрос. В желчном пузыре нашли камни 6 миллиметров. Врачи говорят, что нужно удалять желчный пузырь, а я боюсь. Можно ли обойтись без операции? Мне кажется, актуальный вопрос вообще для Кыргызстана. Да, это очень актуальный вопрос, потому что наличие камней в желчном пузыре – это проблема не только Кыргызстана, это всего мира. Да? Это еще в 60-е, 70-е годы такой великий в русскоязычной там медицине Василенко сказал, что на нас надвигается огромная туча холестериновых камней в будущем. Да? И, соответственно, это пришло к нам. И если когда-то, например, лет 20 назад у 17-18 или же там 20-летней девушки обнаружение камней это было бы казуистикой, то сейчас это мы очень часто видим. С чем это связано? Ну, во-первых, это опять же наш образ жизни, наш образ питания, к сожалению. Это малоподвижный образ жизни, это нерегулярное питание, и это изменение состава нашего питания. Оно стало более рафинированной, более вредной, соответственно, более легко усвояемой. Вот наряду, вот сейчас они отсутствуют, а вот буквально 3 месяца назад, когда не было этих карантинов по ковиду, у нас на каждой улице были целые кварталы, или на каждой, целые кварталы фастфуда, да, которые тоже, это не здоровая пища. Плюс еще, почему у девушек, у лиц женского пола этих камней больше стало? Это вот мы немного европеизировались или же урбанизировались, и, соответственно, пошло планирование семьи. Это вот гормональная контрацепция, одна из причин, почему у молодых появились эти камни в желчном пузыре. Почему я говорю больше о женщинах и не мужчинах? Установлено, что желчекаменная болезнь на 20 лет отстает у мужчин, чем у женщин. Да? То есть то количество камней на количество девушек 25 лет примерно столько же может болеть только мужчина 45 лет. Да? То есть их сравнить можно вот в таком плане, и отставание идет 20 лет. Это к тому, что откуда эти камни образуются и откуда вал этих камней. Следующий вопрос. Надо ли оперировать? С одной стороны, по привычке хочется удалить эти камни, да, чтобы обезопасить себя. И все будет зависеть от того, насколько эти камни беспокоят человека. Если есть желчные колики, если эти желчные колики беспокоят постоянно, то есть более 2-4 раз за 3 месяца последних, да, то, вероятнее всего, нужно рассматривать вопрос об удалении желчного пузыря. Если бы это так называемые немые камни, что чаще бывает у людей пожилого возраста или более возрастной категории людей, когда эти камни обнаруживаются случайным образом при проведении УЗИ исследования, то в этих случаях нужно рассматривать вопрос о попытке растворения этих камней. Когда нужно убирать желчный пузырь? Определимся четко. Да? Вот если 2 и более колик за последние 3 месяца, то тогда надо рассматривать и думать, что он может лучше всего удалить. При этом, если у человека работа связана с постоянными командировками, длительными перелетами или же переездами на машине, и он может находиться в регионах с труднодоступной медицинской помощи, да, то есть он вахтовым методом работает, или он постоянно водитель, ездит, например, на рынок, оттуда сюда приехал, завтра поехал в Лейлек, а послезавтра он оказался в Чоналае, то у этих людей, скорее всего, тоже камни в желчном пузыре, желчный пузырь надо удалять. Да? Почему? Потому что если они окажутся где-нибудь по пути Лейлек или по пути куда-нибудь Казарман и начнутся колики, камень станет, ему трудно будет оказать медицинскую помощь, пока он доберется. Но, смотрите, камни удаления самого желчного пузыря
это не решит проблему. Если вначале проблемы были связаны с наличием камней в желчном пузыре, потом станет вопрос отсутствия желчного пузыря. Бог, он идеальный создатель, действительно его называют создателем, и он каждому органу, который он у нас есть, он придал определенную функцию. Желчный пузырь, он имеет функцию, помимо многих функций, и координирующую функцию дуодено-гастро-холедах-зоне, да, то есть начало его работы приводит к раскрытию там фатерового сосочка или сфинктероводе, излитию желчи и так далее. То есть это координирующая функция, а когда он выпадает, то есть желчный пузырь удаляет, то эта функция его выпадает. И тогда у человека уже нет той опасности, что у него где-то эти камни застрянут, выскочат, но тем не менее симптомы, связанные с болями в правом подреберье, вздутием живота, постоянной горечью, непереносимости жирной пищи или что-то подобное, он у него будет оставаться и продолжаться. Ну, тоже питание нужно корректировать, да? Да, но у некоторых людей, помимо питания, даже питание, когда вроде, это индивидуально, конечно, даже четко подобранное питание, но не всегда, к сожалению, убирает эти симптомы. Симптомы так называемого постхолецистектомического синдрома. Поэтому, если у вас камни 6-7 миллиметров, то есть это, скажем, не старые камни, если они вам не дают постоянных колик, можно попытаться их растворить. Вероятность растворения камней, оно 50 на 50. И при этом лечение длится около 6 месяцев, после которого, если удастся растворить эти камни, то какой-то определенный период времени в целях профилактики нужно также продолжать пить препараты и потом в последующем наблюдаться на УЗИ. Отлично. А вы за какой метод удаления? Стандартный хирургический или сейчас еще и лапароскопический, да, убирают? Смотрите, я вообще-то сторонник ни за какой метод, да? То есть максимально, если удастся сохранить желчный пузырь и пытаться растворить эти камни, они не выгоняются. Вот камни в почках, камни, связанные с мочеполовой системой, их можно пытаться выгнать, удалить, выгнать, так называемые в кавычках. Камни желчного пузыря, они не выгоняются, они растворяются. Вот. В любом случае, если нет вот этих колик и жизнеугрожающих состояний, надо пытаться эти камни растворить. Но если на то пошло, каким способом удалить камни, это, скажем, не принципиально, да? Почему? Вот лапароскопический метод, да, он очень хороший метод, но стимулом появления лапароскопических методов исследования операции, это что было? Это не их преимущество какое-то кардинальное, а их косметический эффект. Они появились в курортных зонах, там, Карибы и так далее, когда они хотели со шрамом ходить, хотели просто с проколами. То есть вот история создания этой аппаратуры. Да, это очень хорошие методы лапароскопические, с хорошим эффектом, с минимальными там хирургическими вмешательствами человек быстрее восстанавливается, быстрее выходит на работу, но там свои плюсы, свои минусы. Вот лапароскопические чаще всего удаляют неосложненные камни. То есть если в желчном пузыре есть камни, если нет никаких дополнительных сопутствующих заболеваний, то можно спокойно удалять камни лапароскопическим методом. Если же есть какие-то осложнения желчекаменной болезни, если у нас стоит вопрос, что камни могли оказаться в протоковой системе, там они выскочили, в кавычках говоря, между нами, да, куда-то в протоке, то тут нужно проводить лапаротомическую. Так.
Так, Слышно? слышно? Все хорошо? Да, Ага. да, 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 да. Мгм. А вот тоже вы говорите про растворение камней. Здесь уже начали писать. Я думаю, что это все врач, да, назначает, что это не так дома ты Да, захотел, конечно. выпил и растворил. А тут уже подписчики начали спрашивать, скажите название лекарства. Я думаю, что это в домашних Нет, условиях это не неправильно, делается. потому что там есть свои четкие показания, когда эти камни предполагают, прогнозируют, что он может раствориться. Есть ситуация, когда мы изначально говорим, что попытка растворения камней, но вероятнее всего закончится неудачной, поэтому смысла его удалять, пытаться растворять нет. Ну, Это отлично. должен Спасибо решить врач, большое. к которому вы Да, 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 обратитесь. да, а то тут уже начали люди интересоваться. Все верно. Спасибо большое за такой хороший развернутый ответ. Следующий вопрос от подписчиков. Тут спрашивает, почему вы не читаете вопросы? Дорогие подписчики, вопросы нужно было задавать заранее на странице Dance All Love, а мы сейчас ответим на эти вопросы, и в конце, если останется время, ответим на ваши. В принципе, вы тоже задавайте. Такой вопрос. Здравствуйте. В течение недели у меня целый день тошнота, которая усиливается после приема пищи утром. До этого недели вся еда горчила. Периодически мучает тошнота, стул нормальный, боли в желудке нет. С чем это связано? Да, интересно Ну, вопрос. это очень Надеюсь, понятно. сходу сказать очень тяжело. Это вот будет зависеть, ну, в Мгм. первую очередь, это кто задает, девушка или мужчина, да? А если это вопрос девушки, Мгм. то можно было бы посоветовать, то есть женщине, можно в первую очередь посоветовать провести себе тест на беременность, грубо говоря, потому Да, что боли в желудке нету, а тут ни с того ни точно. с сего стало вдруг тошнить и на прием пищи. Чаще всего это нужно Беременность. исключать беременность. Мгм. Ну и затем нужно будет оценить исследование желчного пузыря. Мгм. И потом уже думать, о чем можно говорить. Сходу сказать, и почему вас вдруг стало Да, тошнить, к сожалению, невозможно. да, да, точно. Спасибо. Здравствуйте. Прошла УЗИ, нашли 2 полипа в желчном пузыре, 6,5 и 2,7 миллиметров. Что вы можете мне посоветовать? Ну, здесь два полипа небольших, в принципе, размеров. Здесь можно посоветовать, ну, во-первых, проводить динамический контроль УЗИ раз в 6 месяцев или раз в год, чтобы смотреть или же наблюдать за количеством и размерами желчного, вот этих полипов желчного пузыря. Это раз. И, во-вторых, можно провести то же самое УЗИ с желчегонным завтраком, чтобы оценить, насколько сильно эти полипы могут влиять на моторную функцию. Другое что-либо вы, к сожалению, здесь ничем эти полипы удалить или пытаться там их вывести не удастся. За ними просто нужно будет динамическое наблюдение. Мгм. Хорошо, спасибо большое. О каких проблемах может говорить постоянное вздутие живота после еды? Плохо слышно было. О каких проблемах может говорить постоянное вздутие живота после еды, после приема пищи? Ну, это может быть, опять же, много причин. Это в первую очередь, если человек до этого себя чувствовал здоровым или вздутие появилось, это может быть связано с изменением каких-то диетических предпочтений. Да? То есть в зимний период мы мало едим растительную пищу, летом, весной мы стали больше принимать пищу растительную, и, соответственно, если какой-то период он у нас стал в достаточно большом количестве, вздутие может быть связано именно вот с таким изменением диеты примерно, да? Это раз.
Во-вторых, это может быть связано, опять же, какими-то проблемами с желчным пузырем. Это может быть как просто нарушение моторной функции, так и появлением там того же сладжа или камней в желчном пузыре. Это первое. И потом уже по нарастающей, в зависимости от того, что мы имеем, идет оценка состояния поджелудочной железы, потому что если появились какие-то признаки недостаточности внешнесекреторной, это может быть как первичная, так и вторичная поджелудочная железа, он тоже может быть давать вздутие, но это может быть связано и с самими кишечниками, какие-то изменения, там человек перенес какое-то пищевое отравление, человек перенес какую-то кишечную инфекцию, и постинфекционный период, вздутие, там какие-то урчания, несварение, диспепсия кишечной может оставаться. То есть это надо в конкретном случае оценивать конкретно с оценкой истории, с оценкой в настоящее время и его состояния по каким-то инструментальным методам исследования. Хорошо, спасибо большое. Следующий вопрос. Вредно ли пить ферменты при переедании? Нет, ферменты при переедании не вредно пить. Наоборот, может быть, они в какой-то степени помогут легче перенести пост, вот этот случай, пост переедания. Но есть ли смысл переедать? Вот в чем вопрос. Потому что в любом случае, любую еду можно на крайний случай отложить, да, и потом его съесть. Через 2 часа, через полчаса. Ну, если уж получилось переедание, это будет зависеть от того, что вы переели. И чаще всего при переедании используются ферментные препараты, имеющие в составе своем, помимо ферментов, да, но чаще всего будет зависеть, если какие-то проблемы с поджелудочной железой, это чистые ферменты. Если абсолютно здоровый человек, то это ферменты плюс содержащие там бычью желчь, обычно бывает, препараты такого характера, комбинированные. Хорошо, спасибо. Интересный вопрос. Здравствуйте, редко хожу в туалет по-большому. Проверялась в другом городе. Врачи сказали, что нарушена перистальтика кишечника. Препараты прописали месяц, все было хорошо. Спустя, как перестала пить, все снова началось. Как можно вылечить эту проблему? Ну, вы знаете, вот то, что ваша проблема с запорами, это большая проблема, это проблема цивилизации, и оно связано, с нашим образом жизни, да. Чаще всего то, что у вас описали, что нарушена моторика. Но видите, нарушение моторики может быть, первично, это как нарушение моторики первичного характера, синдром раздраженного кишечника или подобное. И это может быть вторичное, связанное, например, с тем же сахарным диабетом. И все зависит, что мы имеем. Если у вас после назначения каких-то препаратов буквально за месяц наладился стул, то, вероятнее всего, у вас такой хороший случай, и если аккуратно, активно начать продолжить ваше лечение, то эффект через некоторое время, вероятнее всего, плюс с изменением вашего образа жизни, с изменением вашего питания, оно Так, связь пропала. растительной пищи. Это может быть связано с малоподвижным образом жизни. Поэтому чаще всего
вот эти все ситуации, о которых я назвал, оцениваются. Идет попытка увеличения количества жидкости в сутки, там не меньше 2 литров, увеличение количества растительной клетчатки, ну, вот средиземноморская диета, которая везде идет, да, она полезная и в отношении кишечника, то есть вот этих всех продуктов, связанных с клетчаткой, не должно не быть меньше там 400 граммов, ну и должна быть активная физическая нагрузка. И если эти изменения не медикаментозные не помогут, то тогда уже назначаются лечебные препараты, которые будут зависеть от того, от характера принимаемых препаратов, от короткого действия до длительных там месяцами, годами приема этих препаратов. Но при этом необходимо сказать, что человек не должен привыкать или не должен надеяться постоянно на какие-то слабительные препараты. Слабительные препараты — это должна быть ситуация скорой помощи, да? То есть когда совсем не вмоготу, а пытаются наладить стул, работу кишечника с помощью немедикаментозных и плюс тех препаратов, которые влияют на моторику. Почему я говорю, что у нее хороший случай и, вероятнее всего, лечение для нее будет хорошим, эффективным? Потому что вообще оценка ситуации, оценка эффективности лечения, оно идет 2 месяца. Через 2 месяца только происходит оценка эффекта лечения и так называемая ревизия диагноза, если нет эффекта от лечения. Если у нее быстро, в течение 1 месяца стул наладился, то надо тот же образ жизни вести, не менять его, ну и рассмотреть эти препараты на длительность их приема. Спасибо большое. Сейчас хочу перейти к вопросам, которые задавались прямо сейчас в рамках прямого эфира. Я так просмотрела, очень много задают вопрос про запор у грудничков, у детей на грудном вскармливании. С чем это может быть связано, спрашивают. Но все-таки про грудничков и их запоры я не буду отвечать, потому что, к сожалению, я не педиатр, или к счастью, да, потому что мы, скажем так, взрослые врачи, люди очень, ну, наша работа, наверное, самая легкая по сравнению с педиатрами, да. Нам пациенты могут хотя бы рассказать, что их беспокоит. Педиатры это великие люди, которые слышат по плачу, по тому, как ребенок ту ногу дернул, эту ногу дернул, и потом оценивают ситуацию. Я не стану давать советы по детям, по ребенку, потому что это очень ценно, и там должен дать действительно специалист, педиатр. Я не педиатр. Я заканчивала сама педиатрию, но ну, я не действительно. врач. Это великие люди, педиатры. Да, действительно. Да. И вот наличие педиатрии, кстати, в советской медицине, наверное, системе медицины, наверное, было самым большим достижением, да? Потому что вот именно, чтобы педиатров отдельно готовили, это не во всех странах или почти нигде нету. А у нас настолько уделялось внимание детям, что отдельно педиатров, таких великих людей, как вы, готовили. Спасибо большое. Тут сразу же спрашивают про, наоборот, хронический понос. Папа страдает диабетом, врачи говорят, что это связано с диабетом. Имеется в виду, понос связан с диабетом. Да, к сожалению, диабет, я уже сказал, он сильно влияет на весь организм, и в том числе у людей с диабетом могут быть и ситуации, связанные с длительными запорами, так и ситуации, связанные с постоянными поносами. Ну, много исследований по этому поводу. Ну и одно из наиболее таких частых моментов, когда говорят, что с чем это может быть связано, это связано и с моторикой, и с изменениями эпителия кишечника, и в том числе у пациентов с диабетом
поносы могут быть связаны с вторичной ферментативной недостаточностью поджелудочной железы, да, и поэтому у этих пациентов надо смотреть пациента и потом только оценивать ситуацию. Но одним из первых препаратов, которые им назначается, в принципе, скажем так, безболезненно, это в первую очередь ферментные препараты довольно больших объемах, и у некоторых пациентов с диабетом на фоне ферментных препаратов там идет свой механизм, вторичная ферментативная недостаточность, да? На фоне обычных ферментов поджелудочной железы чаще всего нормализуется ситуация. Но это надо пациента смотреть и потом уже оценивать. Но это, в принципе, ситуация, которую можно, по крайней мере, коррегировать и контролировать. Да, спасибо большое. Тут одна подписчица очень обеспокоена, прям несколько раз написала, прочитаю. Маме 73 года, у нее обнаружили камень 17 миллиметров в желчном пузыре. Можно ли растворить и избежать операции? Спрашивает Ну, она. здесь я уже отвечал на этот или подобный вопрос. Все зависит, 71 год, беспокоят ли эти камни. Дело в том, что вероятность обнаружения камней в желчном пузыре растет с годами. У лиц за 70 лет, за 65 лет, чуть ли не у 50-80%, ну, в зависимости от региона проживания и так далее, обнаруживаются камни в желчном пузыре. Здесь у нашей пациентки камни 17 миллиметров, то есть того страха, что эти камни могут проскочить в желчевыводящие протоки и дать там желчную колику, оно невысокое. Тут надо оценивать не просто по наличию камней, а есть ли у этих пациентов симптомы. Необходимо также сказать, что чем выше возраст, вот камни, какие камни растворяются? Камни бывают нескольких видов. Это холестериновые камни, смешанные камни и пигментные так называемые камни. Да? И камни могут быть холестериновые и плюс еще и с кальцификацией. Да? Вот длительность наличия камней. Если больше 3 лет, то вероятность растворения этих камней она минимальная. Точно так же, как и у людей, и у некоторых там специфичной болезнью пациентов, камни могут быть пигментные, которые тоже не растворяются. Поэтому здесь нужно смотреть. Если нет клиники, и она чувствует с этими камнями себя абсолютно спокойно, эти камни обнаружились случайно, когда ее там пошли обследовать, не трогать эти камни, спокойно с ними жить и с ними дружить. Спасибо большое за развернутый ответ. Я просмотрела все вопросы, которые задавали. Вы на них ответили в рамках прямого эфира. По-моему, на все ответили. Здесь вопросы повторяются. Уважаемые подписчики, я сохраню эфир. Вы потом, когда пересмотрите, обнаружите, что на ваш вопрос уже ответ доктором был дан. Так что новых вопросов не вижу. Я для себя тоже узнала много чего нового. Спасибо вам большое за прямой эфир. Было Спасибо полезно. Вам. Да, благодарю. Так, конкурс у вас есть какой-то, да? Конкурс есть, и этот конкурс будет проводиться на странице Денсолук отдельно и за самые лучшие вопросы. Это вы уже выберете с организаторами. Давайте вы пожелаете что-нибудь нашим подписчикам, пока есть время. Вы знаете, я пожелал бы всем здоровья. Здоровье в любом виде, в гастроэнтерологическом и так далее. Вот страна наша сейчас находится в очень трудном положении. Когда я говорю «страна», я имею в виду всех нас, потому что мы все граждане нашей страны, любимой нами страны. И вот то, что мы получим завтра, то, что мы можем получить послезавтра, все зависит от нас, всех и каждого. Да? Мы все, к сожалению, расслабились очень рано. Если вы заметили, я
перед самым началом съемки снял маску, я его снова надеваю, потому что я сейчас снова пойду, ну, по крайней мере, что-то доделывать. И поэтому я знаю, что маска на сегодняшний день – это тот, скажем, предмет быта моего или моего гардероба, который, по крайней мере, будет оберегать меня и будет оберегать от меня других, потому что мы видим, что коронавирус, к сожалению, не просто дошел на нас, он, кажется, к сожалению, полюбился нам. Я просто хочу сказать, что вот я не отношусь к тем коронапараноикам, да, но я бы хотел предостеречь коронадиссидентов о том, что корона, она существует, и, к сожалению, мы это даже в стационаре, который не работает с коронавирусом, мы это почти видим, ну, если не каждый день, то очень часто. И эти пациенты, к сожалению, когда попадают в больницы, уже, ну, вот есть вопрос о том, что где они, их нет уже, да, кто видел этих пациентов? К сожалению, мы их видим, даже не будучи работая с этими пациентами. Я не представляю, и я преклоняюсь перед теми людьми, которые с ними непосредственно работают. Но, к сожалению, те, кто там с ними работают, они знают, что тут есть корона. А мы с вами ходим на улице вместе, и мы похожи на людей, на которых охотятся партизаны, да? То есть мы не знаем, у соседа нашего есть корона или нет, или у меня есть, и не заражаю ли я ближайшее свое окружение. Я хотел бы в первую очередь посоветовать и попросить всех соблюдать режим, ходить в маске и соблюдать социальную дистанцию. Спасибо большое, еще раз спасибо за эфир. Спасибо. Хорошего вам вечера. И подписчикам тоже большое-большое спасибо. До свидания. Спасибо. Спасибо вам всем. До свидания. До свидания.